купалась? Да. А что он, дурачок, орал? Купалась ты, баб? Ну ты плавать умеешь, а я-то что? Я Зиминого руку подержала и смырнула 2 раза. Конечно, я вообще плавать не умею. Я вообще воды боюсь. И воды боюсь, как Максим. Лен, снимай. Потому что у меня Фокус. задница Лен. легче, чем я сама всегда всплываю. Эх, этикетку не видно. Вот это же дикси. Громко, да? Водка, пяток. Кашляю. Другой пяток. Я раньше кашляю. Третий пяток. Четвертый пяток. Да, потом будем по половинке только. Или мало домокружку запиваешь? Совсем обалденно. Ага, еще. Не понял. Ну давайте выпьем за то, что мы тут собрались. А что, рюмок не хватает, да? Полежать Не, тебе? я думала, мы вино, ну, а что нам всем? Они же девочки не пьют все равно. Да, они только смотрят. Есть тут есть. Заебу с ним все-таки. Ну, за то, что она 3-й курс О. закончила. За то, что она закончила 3-й Пьет, курс. да, за 3-й курс. Да. За Мам, я успех. с Костей За успехи в дальнейшем Нет. учебе. Все на речи. Кость, это ты ничего не ешь. А что, у дяди Лёни там потеряли? Он там. Мы его и не видели, да? Сынок, ну садись. Наконец-то мы увидели Лену, Костика. Видим Костика? Нет, не вчера. Тебя. Ну и у дочери. Дочь у нас закончила 3-й курс. Так что Она взрослая. тоже, она уже да. взрослеет. Да уже девушка взрослая. Да. Мы приближаемся к такой дате знаменательной. Красивой. Вот за это мы Через и 2 дня. решили Через 2 устроить маленький пикник. И плюс еще лето. Погода прекрасная, даже вода теплая. Мама лежит Да, сейчас она в сейчас, больнице. как вчера, немножко Дочь, покапает мама и еще уйдет. лежит в Вот больнице, для в этого. госпитале Где мы с сидим? дочечкой. Ну давайте выпьем. за Ну это. ладно. Не, парень серьезно. Ну что? Дочечку, Ладно. Я говорю, Ругались мы с ним. Ругались с ним. Обиделась я Корову на не него сильно. Утро. Я не успеваю корову подоить. Это Есть 5 годовщина минут. просто, как ты опоздала. Она вот не поехала на рынок. годовщина, как ты проспала. Не поехала, наверное, на это. Да, на рынок. Ну вот, это годовщина как раз. Я за 5 минут устала и Ну, это. это надо в речке Больше набирать. нету, надо в речке набирать. Это Я вода подорвалась, попить, всё, аккуратненько, поезд, слышу, набери ушел, в речку, твой ушел. Аккуратненько спустись и Это набери я в речку. поднялась. Упадешь, закричи. Там грязь. Да ничего там грязи нету. Кто вам там сказал? Мы там купались. Когда? Сейчас. Как раз. Погляди, какая дорожка там уже в речку. Ну водка прям скрипучая какая-то. Хорошая. Да хорошая, ем уже же. по шарикам долбанула. Ну, потому что кто же ест? Не Не ем. ем, что да. И у меня уже сосала, я и помидор дома съела с солью. Правда, если бы с хлебом бы съела, котлету бы достала, если там она есть, конечно, я не видела. Не заглядывала. Да они, наверное, ничего и не ели. Я им какао вчера наварила 5 литров, слава богу, там осталось. Да, с батоном, наверное, батона 2 было. Ну, потому что я подумала, что масло закончилось вчера последнее. Ну, кто тебе будет налаживать? Он котлеты не ест. Он и не ел. Он ел картошку и салат ел. Вот Ну, ни за что котлеты Он не сказал Вы мне, тетя понимаешь? Марин, вы не обижайтесь, я котлету есть не буду. Он отклонил чуть-чуть, вроде как попробовал по-культурному. Ну что, тетя Марин, я их раньше любил и рыбные, и разные, а сейчас что-то я их не могу. ешь, он и есть. дома не ест котлеты. Не могу я их есть. Я говорю, Костя, ну не ел. Нет, хоть мясные, какие, вообще свиные. котлеты не ест. Может, несъедобный делаете? Да ладно тебе. Ну что, добавили туда кусок это самое, Хлеба. дров. Мясо сейчас Кусок дорогое. хлеба, 5 У нас баба картофель. Нина, допустим, она котлеты из чего делает? Здравины. А я в прошлый раз пошла. Сначала Мам, мало мяса Галёшка, положила, вот с потом мясом. увлеклась, вообще перестала. 40 рублей с Галёшку А отдала чё? в Алексеевке. Этот раз тетя И мякоти купила на 260 рублей, там 2 килограмма Я было с делала, она чем-то. ей, Ну, вот короче, половина, что-то не больше понравилось половины из отрезала. фарша. Стала она котлеты. делать, Гал, картошка сырая, лук, хлеб, яйцо, ну и, может быть, на каток этого мяса. Ну, я знаешь, такое... Она так делает с обрезком. С обрезком, там сало Сало. с мясом, я беру. Вот там больше сала. Сейчас, ну, по 30 рублей сейчас это. Ну, есть такие, да. Да. Лень,
Поди пошуруди там, чтобы Да я котлет наделала туда равномерно. побольше картошки, Так сказать, лучку слили. побольше. Да хай она ест. Я, Ну, правда, короче, уже я чувствую, ела я там опаздываю, драник, но будем торопись. так говорить. Вет, да мяч. Не, ну мы хлеба туда поменьше. Мы картошку. Хотим всё, потом картошка, отсюда. она чувствуется сплошная картошка. Вроде бы как, может нет. Вроде только приехали, окрошки поели, уже 15 минут. Пока приехали, там посидели, пока там, пока разложились, пока... Ты ходишь, посмотри, там где-то минералка есть. Дитя, осторожно. Что там? Костик где-то. Да ты подними, там палочка, наверное, лежит где-то. Тут целый здоровый. Целые дрова. Дед сумел. Ну, она уже полдня побегала, ну, глаз открывает. И там пушик такой. А я знаю, что там Давай собаку заберем, да. И рыбки, софитка. Отдельно. Не надо, а ну кота убить придется. Рыбки. Да сколько можно полоть? Купаться не пойдем уже, наверное. А что? Я уже не пойду. А я в честь купала. Завтра будет. На третьи сутки. Топором он еще, Чтобы оделась, чтобы была в колготках. Уже вечер, солнце идет. Надо быть одетой. Ну, А то каши, питки, товарищи. Есть это самое, желающие. Да выходи тоже уже закончился. Ты все с каждого раза Один ты нальешь себе больше на это. Ну, это значит вот так наклонить. А так вообще. Я дурной, что ли? Или на Мне бобке. больше всех нравится. Алло. Алло. Станция. Новый оскол. Польс пошел, чуть не пошел. Можно им цирк организовывать вдвоем и отправлять на заработок. Хороший день. Но ему ж надо еще в ударе быть. Он же не всегда в ударе. Смотри, должно быть. Я же не вникаю, даже не думаю. Вникать, что там? У нас должно быть вдохновение. Она говорит, мне некому на печку поставить. Если была она, я б на час отпросилась, отпустили. Ну, мало ли, говорит, заказ выполним. А вообще, говорит, мы днем не выполняем до самого... Заказов хлеба вообще. Литовая кофе просто далеко. А? Далеко используют спросом. Вот сейчас его конкуренцию, вот этот вот белгородский зеленых пакетов. А у нас только там То нормально. Хороший. Ну, потому, классная. потому что там же местные. Новый оскол лучше всего. Видал? Сейчас белгородский вкусный, так как новооскольский. Да. Ну вот, зеленых пакетов. Даже если Вон, он разве вон. неудачный, Так, все равно поступило вкусный. предложение. Это самое. Давайте. Как его? Как его? Да что? Бокал. Да что? Я сам на нее смотрю. А, все, он уже отправился это, да? Ма, дай, пожалуйста, хлеб. Давайте выпьем за наших детей, чтобы они получили высшее образование. Ой, давайте, Давайте. давайте. За детей, За за внуков, внуков. за все, что угодно. Все, что ползает, ходит, и что И подрастает. лазит. И лазит. Сейчас Максим в больнице лежали, вот так. Так, давайте выпьем за то, чтобы Дайте нож. Чтоб не было, будем так огульно говорить, чтобы подрастающее поколение получило высшее образование. Давайте мы выпьем, пожалуйста, Ира, чтобы ты получила, тот образ деточка, жизни, высшее который мы видим, образование. он Наших уже внуков в там будущем- проталкивала, где-нибудь там сидели. Илья зовет. Лучше нас. Дети должны жить лучше Кого? родителей. А Соня где? Что там? Там играет. Она переборолась. Она сейчас Сказанное. не спамует. За Сталина. Ой, я не буду. Далеко. Да я тебе передам, на. Передай мне бокал. Вот так. Давай, я тебе передам. Надо маленький. Мутит. Что это ты там? За Сталина. Уселась. Гляди, костер уже амбец. Кастрюля амбец.
Кастрюли сейчас дорогие. Я не раздавлю точно. Сказали, надо кастрюли. Она же не на белую, белая. Ну, что хочешь. Ну, не знаю, ну мне, в принципе, зубов-то еще много своих. Поэтому отвали. Без себя скажу, делаете. Не надо мне вообще. Не, у меня такого доктора нет. Есть Катя в Белгороде, конечно, это Наташкина кума, она делает зубы, она сама делает. Ну, это в Белгород надо ехать, там ты, конечно, деньги отвалишь. Тебе не стоит это. Ну, с бабки, знаешь, как ходит? Раз не подошли, что-то там, раз, она один, что-то раз, не так, она не так, вот это вот сюда, вот это вот сюда. Они командуют. Ну правильно, они спрашивают, когда не челюсти, они спрашивают, как вам. Там его или развязать, там вот десну, его там чистить надо, Недавно по кисты там телевизору вырезать, все это. Передача была, и там говорили, Там что операцию надо делать. медики, чтоб они... спасти его. Как это? Ерунда, это зависит от человека. Нет. Ну, Я Нет, тебе У говорю, меня развалился вот этот зуб, на котором держатся зубы, да? у нее не разболелся, у нее заканчивает жизнь. Нет, нет. Сколько Ну, делать? куда что-нибудь это самое. Все, мне А, он удаляйте, то просто потом ломает, нарощу. нет, но он у тебя только Ну, пожалуйста, начал болеть. А у нее под коронку. А такие носки сейчас продаются. Ну, а что снимаете? Где мой носок? Где возьмете? А что ж вы раньше времени распалили? Так, мне все время. Темноты не Смотри, хватает. не вообще. Смотри, там это не спалишь, не сгоришь. Да не должна. Нет, камера в смысле. Там тепло очень сильно. Очень сильно.